Приветствую вас, друзья, на своем канале. Продолжаю серию небольшую такую проектиков «Моя мастерская». Сегодня хочу показать свой фрезерный станочек НГФ 110. Ну, маленький, конечно, по сравнению с профессиональными большими станками, но тем не менее он меня выручает. Ведь основная моя деятельность — это изделия из металла, художественная ковка и такое прочее. Поэтому для моих нужд пока его уволю хватает. Станочек универсальный, как вы знаете. Этот. Вот сейчас стоит хобот подключен к этому станку. Также есть вертикалка, вертикальная головка. Есть делительная головка к этому станочку. Здесь центральный паз она крепится. 160-й патрон, она универсальная. Она может быть и на большой станок, и на вот этот. Вот 160-й патрон. Вот с нее 160-й комплексом кулачков, может быть, когда надо будет. Одно единственное, здесь хочу я укоротить вот этот вал, немножко удлинить, и тот удлинить, и укоротить вот этот стакан, чтобы был больше ход вот этой всей бабки. Вот это одно единственное такое хочу сделать. Ну, чуть-чуть освободиться, больше времени будет. Возможно, сделаем. Вот такой. Тоже приобрел я его такой же в комплекте с обома, с вертикальной головкой, с валом, с вот этим, с хоботом. Все, короче, все было на месте. Одно единственное, я же говорю, что маловатенький он трошки. Но, тем не менее, я очень на нем много делаю. Очень много. Поэтому хотелось бы, конечно, больше, но пока и не находится такой более-менее. Ну, не больше, хотя бы немножко больше. Профессиональный там 600, какие-то там 636, 626, я не помню уже какие там. Ну, великоватый. У меня не та специфика, чтобы фрезерный станок задействовать большой. Вот. Также эта головочка тоже хорошая. Здесь 2 цанговых патрона. Есть еще задумка цанговый патрон сделать. Я, по-моему, вот он. Вот есть цанги. Вот хочу сделать такая интересная штука. Нашел когда-то на металлоломе. Сейчас хочу сделать цанговый патрончик. Вот. Также вот у меня еще хочу показать вам интересно, то тоже доделываю под его станину, под вот этот сверлильный станок. Этот сверлильный станок я тоже забрал его, когда-то хотели выбросить металлолом, предприятие разбиралось. Это какая-то была установка для сверления в бетоне. Она была на телеге, здесь подключается СОЖ. Здесь был такой специальный патрон с фрезой. Ну, я приспособил сюда 160-й патрон. Очень много я на нем развертками работаю, этим станочком. Но он у меня стоял на вот том столе. Сейчас стол я в связи с реконструкцией моего вот этого места, я стол туда убрал. А под вот этот станочек, вот уже решил сделать, когда-то забирал киповские станки, вот у меня там стоит один, это второй, тут такой с наворотами разными был киповский станок, я его не стал выбрасывать. Электрооборудование и там редуктора были, я снял, электродвигатель, редуктора, а станину хотел выбросить, потом подумал, а может куда-то еще пригодится. И вот она мне пригодилась. Как видите, я тут немножко подоваривал, ну это все с нее, она была повыше так.
Сюда положил плиту, вот десятку закрепил, и здесь сделал столик. Этот он поворачивается туда, вот в разные стороны. Так опускается, как вот этот шпиндель его основной, так и на вот этой стойке тоже опускается. Опускается, поднимается. Здесь был ящик, но я сюда хочу приспособить вот этот еще один, вот этот второй электродрель такая советских времен. 300-трехфазная на 220 на 3 фазы. Не 380, а 220 трехфазная. Ну, такая задумка есть, как-то сюда ее приспособить, ну не знаю, пока еще это в разработке. Ну, этот станочек интересный, хотя он и на одни обороты, конечно, если бы к нему частотник, так можно регулировать, но тут обороты небольшие, поэтому мне достаточно, особенно я же говорю, что я много работал над ним развертками. Когда колеса вот я на огнетушителе делал, там надо было 2 раза разверткой проходить, одной и второй. В общем, я его использовал. Ну и также не стал его никуда не выбрасывать, не разбирать, а решив сделать его. А вот у меня стоит мой основной станок сверлильный. 2Г-125 нашего Луганского завода. Краснореченского завода. Я его тоже забрал на заводе, разбирал, уже завода практически нет, его разбирали, но оказался там этот станок боком лежал, его перевозил и там перебрасывал и туда-сюда. Так, в принципе, был в комплекте, но уверху под крышкой там был согнут вал вариатора. Вот этот вариатор здесь, там был согнут вал. Ну, я его разобрал, а коль уже снял вал, снял коробку полностью. Тут коробка с автоподачей, здесь автоподача есть, скоростя переключаются, повышенный, пониженный. В общем, перебрав я его, все, разобрав коробку до основания. У меня есть видео, как я его ремонтировал. Так что там все есть. Потом... Все просмотрел, все, что надо было, ну, проверил. Трубочки там были тоже неправильно, ну, не то, что неправильно, а были под... Не было направления масла на нужные каналы, куда они должны быть подключаться. Поэтому, ну, короче, просмотрел все, немножко подкрасил, вот, все, установил на вот такую станину его. Бетон туда позабивав наискось, прутья приварив на 20-х швеллерах вот таких поставил его. Вообще тут хочу трошки забетонировать со временем вот эту трубу. Вот. Ну, вот так он и работает. Станочки, что-то тесочки хорошие вот эти поставил на их на стол. Ну, конечно, он мощный, это профессиональный станок, а вы знаете, кто в курсе дела, знает, что оборудование хорошее тогда, когда оно мощное, становится не китайское, то, что прыгая по столу, а именно стационарно хорошее. Это тоже больше тонны, наверное, он важит, поэтому, естественно, все, то, как и токарный, так и этот. Пульт управления по-своему сделал. Вот, и все, вот работает. Так, видите. Это высокие обороты. А это низкие. Также реверс. Ну, а автоподача включается здесь, как вы знаете. Здесь вот такая интересная ручечка, ее оттягиваешь, и она вот так хлоп. При нагрузке, оно такой небольшой
небольшой такой скачок туда, хлоп, и все, пошла автоподача. А когда надо остановить или так, или хлоп, закрыл вот эту крышку, нажал крышечку, так автоматически прекращается подача. Вот такой еще сверлильный мой станочек. Один и вот это второй. Также есть еще у меня такой настольный. Ну, думаю, его пустить на продажу. В принципе, мне он уже теперь особо и не надо. Тот станочек есть у меня. Вот. Это тоже хороший станок. Чем он хорош, что здесь шпиндель не под патрон, а под конусные сверла. Вот под такие сверла, которыми я пользуюсь. Первый номер. Тоже все работает, все прекрасно. Но я его хочу продать. Вот, как видите, все работает. Никаких люфтов тут нету. Ну, тут и оно регулируется. Все, ну, я им сколько пользуюсь. Ну, так, как иногда пользуюсь. Ну, никаких претензий к нему никогда не было. Хотя у меня есть еще вот один, я хочу его, это я восстанавливаю. Пока еще не доделал. Вот тут я, не знаю, может тоже продам, а может себе оставлю. Есть также вот такой на вот такой стойке. Не знаю, с чего-то высокооборотистый. Ну, как, оно как дрель, но оно не дрель. Это с какой-то, не знаю. Ну, я сюда приспособил патрон и маленький. Вот такая стойка коммунарос. И маленькие вещи тут очень удобно сверлить. Она ход такой небольшой, но мелкие работы на нем очень прекрасно выполнять. Так что, друзья, кому-то можете, если надо, сверлильный настольный. Настольный советского производства, тоже мощный, устойчивый. Ну, на 380. У меня все на 380, поэтому все у меня на 380, все двигателя на 380 вольт. Вот. Ну, вот такие мои сверлильные станочки. Так что, друзья, показал я вам сверлильно-фрезерный свой небольшой парк. Ну, я же говорю, что мне достаточно. Уже и возраст, конечно. Хотя интересно. Все это очень интересно. Кто занимается этим делом, это уже хобби, и работа, заработок. А главное для души. Меня еще чем хорошо, что никуда не надо ехать, никуда не надо идти. Все, на втором этаже у меня дом, а внизу здесь вот эти мои мастерские. Ну что, на этом пока все, друзья. До новых встреч. Всем пока-пока.